На видео. Нура красава. Среагировала сразу. Давай, куда мы идем? Да говори, куда идем? На свадьбу. Жениться. У идем. нее свадьба. It's your girl Joey. Every time I rock the mic, I rock it well. Bop, bop, bop. I bet you want run, tell 'em this. Now you want me be your girlfriend. I love you. You say you just want be my friend. But I know you wanna. Ребятки идут купаться. О, сделала. Ну это мастерски, конечно. Давай туда. Куда, сюда? This way. Давайте. Вот ребята идут отдыхать, загорать. Нура весь в белой лаже. Играются. Молодые тешатся. Чешутся. Вот. Я имел в виду, протрите от этой белой херни, которую мне намазывают. Нура в белой херне. И все. Твоя шапка уплыла, Лаура! Давай, подожди, надо музыку считать. Теперь ты с мокрой шапкой будешь двигаться. Съемка пошла. И вниз руками. Теперь я вижу, что съемка пошла. Вот уже поплыла. Еще перевес такой. Шапка это все. Я никогда не вижу, что Понимаешь? Обзор важен для самого процесса плавания. Поиздевайся давай надо мной еще. Ути-пути. Больше нечего. Жизнь, что ли? Давай, поплыли. Надоело. В смысле, ты угрозу мне долгаешь? Да. Давай, давай. Камон, I know you wanna. Жених и невеста. Да, тили, тили, это тили, ее да. балийская свадьба. Давайте, третья Все, свадьба. все бабские хотелки, да, поцелуйте. Нося, свадьбу. Молодожопый. как будто я сама на себе Замуж же женюсь, да? Женю замуж. О, пусть теперь, короче, не ты берешь ее в жены, а она тебя в жены. Да. Я согласен. Ты мужской костюм одень, а ты женский. Я согласен. Я буду самая красивая пальянка. Давай шапками поменяемся. И танец живота мне устроишь. Да, конечно. Хватит. И в рай выходят, ребятки. Какой-то узбек бегает. Узбек. Давай узбек снимем, а? Солнякта. Узбекча. Таримакаси. Таримакаси? Таримакасины. Салам паразам. Сарам парарарам. Лавурка чиллинг аут зовут. Мультик.
Я бы поспала еще. Будет у вас время. You say you just want to be my friend. Get that style check, put it in pockets till I get back. Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your hand. Get that style check, put it in pockets till I get back. Time and time waits for no man, and I ain't got time to shake your hand. Мы приехали на нашу свадьбу. Get that style check, put it in pockets till I get back. Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your hand. Get that style check, put it in pockets till I get back. Time and time waits for no man, and I ain't got time to shake your hand. Раз, два. Get that style check, put it in pockets till I get back. Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your hand. But I know you wanna. Давай, зарежь нас всех. Зарезать? Давай, ну доставай меч твой. Чуть-чуть предостань меч. Меч предостань. Опа. Маленький. О, кишкентай. Он сточился просто в боях и сражениях. Заржавел, по-моему. Много резал, брат. Это от крови припеклась. You say you just want to be my friend. But I know you wanna. Ну, это очень прикольно. Мне сережки залепили, чувак. Вот ты, Меня увидят, не поймут. Поймут. Ну, похоже на баллистских принцессы Очень. Очень. короля. Фотографируй. Я снимаю и фотографирую одновременно. Не забудьте, не забудьте. Бери. На правую руку, да? Да. Мгм. Ай, какие люди. Ах, красавцы. Женщина, наверное, сзади должна идти. Опять полтора.
Нура должен облизать. Не трави. Давай. But I know you wanna. Сейчас лицо. Вот, хорошо. Ну, не обращайте на меня внимания. Окей, I'm done. Да все, я видео сейчас снимаю. Поржать любят. Давай, алон. Алон-талон. Ну-ка, король, ну-ка скажи пару слов. Круто, теперь у меня прошла 4-я свадьба уже. Молодец. За прошедшие дней, наверное, 10. Ну, неделю, наверное. 17-я, сегодня какой 23-й? 16-е начали? Нет, у меня 17-е началось. А, 16-е началось. 16 плюс 7, 23. Честно, споришь со мной. Че, ровно неделя, 4 свадьбы. Офигеть можно. 4 свадьбы. Да, и не забывай, что у тебя... Надо еще это. Еще надо один. Еще Да. надо. Христианскую, еще и свадьба. католическую. Я сам вам... Ну, христианская есть, католическая, ты не шаришь. Я Не, лично... ну христианская, я надо могу вас сам православную пить. венчать. Католическую. А, да? Будете мой крест целовать. Я даже Крест свой целовать. не буду даже снимать его. Так будете мне учить. But I know you wanna.
I know you wanna. Так, последние новости. Итак, О, блин, хотя бы не сильно. Хорошо, ты там мягкая земля была. Нуру подвернул ногу, и она у него болит. Прямо перед свадьбой. Нас покусали какие-то красные муравьи. Жестко красные муравьи покусали Лаурку, и она сначала стояла и говорила, да все нормально. Что-нибудь скажи, какую-нибудь дрянь. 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 Экспрессивней. Экспрессивней? Да. Expression. Раз, два, три. Это тоже подношение, это символ приветствия. Приветствие для вас и приветствие для другой духов, которые, наверное, там есть, которые мы не увидим. Да. Ну, потому что на Бали у нас есть философия, чтобы всегда гармония отношения между человек с человеком, человек с Богом, человек с природой. Сегодня у нас есть церемония, не только человек, который вот это как отмечают, Бог тоже отмечают, и духов тоже. Поэтому можно гармония получается. Гармония для всех духов, для всех человеков, для всех богов. Это подношение, которое первые вам дали. Вот, и потом после того, что это, которые там еще стоят, сфотографировать, я тоже с Кириллом там. Нас водой вот так вот. Вода, это как чистая вода. Ага. Чистая вода, что вы, когда до молитвы, каждый человек, не только вы, каждый человек до молитвы, это считается грязно. Это вода, чистая вода, которая очищает кто тех, которые получат эту воду. Потому что сегодня ваша церемония, поэтому самое главное вы, которые очищают. На самом деле это любой человек можно спросить на вода. Там, я, допустим, хочу почистить, вот, дайте мне, пожалуйста, можно? Это обычная вода, которую пьют? Обычная вода, которая это питьевая вода. Но священник это молится на Бог Солнца. Благословен. Да, Бог Солнца, потому что на Бог Солнца мы спросим святая вода. Вот это обязательно, когда мы молимся, первый это Бог Солнца. Вот. Это очищает всего. А когда вы уже чисто, значит вы уже чисто, вот церемония начинается. Начинается. И потом там вы садитесь там, где это подношение и так далее. Вот там начинается. Сначала это дают типа мука, да? Мука. По принципе, который считается грязно. Это означает, что когда до свадьбы вам это, наверное, вы делали что-нибудь, который грех, допустим, который неправильно и так далее. Это символ, который неправильно. Потом есть цветок, который очищает у нас. Да. Это бросит всех грех, который получается сейчас, когда церемония свадьбы сделаете, вы уже чиста, получается. Вот. Это поэтому цветок символ, что это бросит всех, которые грязно и так далее, это бросит, получается чисто. Вот, и потом он, когда колокольчика это играет, и он тоже читает свою мантра. Мантра это сначала, конечно, мы уважаем Бога, это первый. Второй, он, конечно, тоже говорит, что сегодня, потому что сегодня это настоящая свадьба, я говорю. Вот настоящая свадьба, не только для туристов, вот это сегодня. Это настоящая прям настоящий, свадьба? это настоящий. Поэтому церемония не как обычно. Почему не как обычно, я говорю? Это потому что настоящий. Если экскурсия, как другая туриста, можно, вот это сегодня настоящий, вот он говорит. Вот, и потом он тоже говорит, что сегодня есть одна пора, которая будет свадьба, чтобы Бог, который дает им счастье всегда вместе до бабушка и дедушка, до конца, в принципе. Вот это. Вот, молиться, во-первых, вы молитесь без цветок. Без цветы. Пустой. Это считается как здравствуйте, сегодня я помолюсь. Вот это. Поэтому недолго это было. И потом дают цветок. Да. Вот это сначала вы молитесь на Бог Солнца. Бог Солнца, что он увидит нас, что сегодня мы уже молимся. Увидит. Это как Бог, который увидит. Второй, вы говорите, он священник, который, допустим, он говорит, как у вас. Он говорит, что он благодарит, что всего сегодня все нормально, все отлично и так далее, здоровье и так далее. А третий, поэтому я говорил, говорите свое пожелание. Вот пожелание. Вот любое можно там говорить. Я, допустим, сегодня свадьба, чтобы я всегда с ними, с ней, допустим. И потом, чтобы у меня есть детей, допустим, чтобы моя семья, все счастья, ничего не потеряли и так далее. Примерно так. Вот это поэтому, что вы хотите говорить, свое пожелание говорите. Вот. И потом последний, что спросить, извините, пожалуйста, что если у меня есть
плохой делать, плохой говорить и плохой думать. Последнее. И благодарить. Вот это, который означает это молиться, который вы сделали. Это ничего неплохо, что это другое плохое, это нет. Это что вы благодарит и спросит, который чего хорошо. И потом дают святая вода, которая вода от Бога. Поэтому на голове сначала 3 раза очищают всего, и потом попить, чтобы хороший говорить. И лицо это чтобы хороший делать, и чтобы хороший думать. Вот это. И потом рис это здесь это хороший думать. Должно быть это кушать надо, если местный человек кушать надо. Но иногда туристы не верят. Это чисто вот такой. Не отравили такой. Поэтому это не приятно такой, поэтому вам не дают. Не едите такой. Надо было поесть, да? Да. Должно быть это надо кушать. Это рис, это настоящий рис, который только мокрый, только вода там наливать. Да. Поэтому только здесь положить это хороший думать, хороший говорит и хороший делать. Вот это. И потом остальные, вот так получается. Который вы сделали такой. Да. Чтобы который хороший вы принимаете. Вот, давайте. Вот священник читает мантра, подношения и так далее. Который хороший, давайте ко мне. Да. Вот так, это символ. Ко мне. А вот это вот веревочки, которые вешали. Для нас Это знак. Это знак, который это на голове, что вы были на свадьбе. Это знак просто. Кроме концов. Но это только несколько времени только. Завтра это если упал, то будет это без проблем. А вот этот цветок, который завязывали на вино. Это изделие из, как называется, это изделие из солома. Свежий солома, который растет это длинный, это 2 штука. 2 штука, которые там привязываются, и там цветок положит. И здесь положит. Это здесь один. Чтобы только один у вас. Чтобы только один. Ничего еще не думает, ничего еще не делайте. Только муж это только для жена, жена только для мужа. Не любая церемония они сделают так. Не любая. Это только когда свадьба и определенная церемония, в принципе. Не любой. Вот это, который главный. Если на Бали у нас церемония тоже, в принципе, такой, вот это, который самый главный. Но, который очень большая, у нас обычно жених приезжает туда к невесту. Это с друзьям, с родственником, машина какая и так далее. И потом сельский голова, родственник, сельский голова, священник, и потом ее тоже родители, и потом родственник, сельский голова и так далее, которые там поговорят вместе, и потом после они уже согласны друг друга, они подписали документ. Это который процесс очень длинный, потому что поговорит, долго не поговорит. На самом деле жених и невеста, они уже любят друг друга. На самом деле это не надо, можно сразу подписать и все. Да. Вот это, который долго. Там, как сейчас, много людей любит говорить, много. В принципе, самое главное, друг друга они уже любят. И потом, сейчас, который очень, процесс очень долго, что мы приготовить это дома, чтобы очень красивое приглашение, которое приезжает, это они увидят, ой, красиво и так далее. Процесс свадьба на Бали, максимум только 1 час. Максимум только 1 час. Ну, они, которые хотят чуть большой, обычно украшения они больше, они предлагают много людей. А самая большая свадьба, это сколько людей на свадьбе? На сколько людей делают? Это приглашение. Это делит на 2 вида. Приглашение, которые родители, которые предлагают. Родители обычно предлагают людей, которые живут в этой деревне, где они живут. Где они живут. Второе приглашение, которое молодая пара, которая предлагает. Допустим, как это друзья на работе, друзья в университете, товарищ, который, допустим, у них есть группа спортная, они предлагают, да, все предлагают. Вот, поэтому считается, получается 2 вида приглашения. Если утром, обычно рано утром, это люди, которые живут в этой деревне. И вечером это для молодежи. Вот так вот делится, да? Делится. Утром. А вместе не отмечают? Кстати, не вместе. Ну почему? Потому что свадьба в основном прилетит дома. Сегодня у них их дом, это у них очень большая, это правильно. Они могут, допустим, один раз сразу 300 человек, это возможно. Но балийский дом, допустим, как вы видели, вот это, территория небольшая. Да. Один раз сразу, если 100 человек, это полно, места для сидения, наверное, у них нет. И поэтому надо разделить. Утром это несколько. И потом через несколько часов опять предлагают, допустим, 50. Через 2-3 часа опять. Вот время разделить, чтобы места есть для них. Вот, поэтому вот это процесс долго, и иногда это с утра до вечера. И потом обычно жених и невеста, они устали очень. Устал уже. С утра до вечера, потому что. И потом одевают такая одежда, которая очень сложно. Очень сложно. Это с утра до вечера. Вот, они очень устали, потому что
люди приезжают это на несколько семейных. Вот. Очень сложно. Но для нас жених и невеста считается король и королева на один день. Поэтому что-нибудь им надо. Вот что вам надо? Я голоден. Я забыл. Вот. Еда забирает. Покушать. Вы можете, потому что помада. Нет, сейчас я даю. Вот. О, ничего себе. Какое отношение, да? У нас наоборот. У нас наоборот. У нас свадьба делается не для жениха с невестой, а для друзей. И родителей. Для родственников. Для родителей. Для родителей, Для друзей да. родителей. Понятно. И только в самую последнюю очередь для друзей молодых Ага, и в последнюю очередь это молодые. понятно. Мы просто причина мероприятия. Да? Да. Повод для мероприятия мы. Сидим в центре, но на самом деле все для друзей, как бы, на самом деле. Понятно. У нас на Бали сейчас уже, можно сказать, тут современнее уже. Фотосессия тоже сейчас дорого стоит. Когда у меня была на свадьбе, фотосессия перед свадьбой нет еще. Нет еще. А сейчас фотосессия сделать очень красивая. И потом это можно на улице. У нас, потому что на Бали тоже много курортов. У нас на вулкан иногда тоже они сфотографируют. Классно, да? На вулкан. И потом у нас тоже на море, или на пляж, или на озеро, и река и так далее.